пускают. А по лесу ногой прям зарезал. 3 девятки вообще хрень, не знаю. Что, больной что ли? Останавливайся, дурачок, разобьешься! Свисток, направление Орджоникидзе. Стой на Орджока, Плескова даю! Стой на Орджоникидзе, по Плескова! Останавливайся, водитель мотоцикла! Повторяю, останавливаемся! Маяк, прошу содействия патрулей. Выходим на Орджоникидзе. Водитель подвергает свою жизнь риску граждан опасности. Да. Орджоникидзе, в сторону зеленого, Заняли. Орджоникидзе красна. Маяк, остановил около торгового центра, бегом ко мне! А задали что водить? Да ладно.